сильно ты меня, Макс, не любишь. А почему? Потому что ты в 95 году пил в ларьке торговал. Водочку с батяни бухал под шашлычок. А я в это время английские учебники по экономике штудировал. Ты свою первую зарплату на Бэху четырехлетнюю потратил. А я поехал Рим и Флоренцию смотреть. Потому что не могу себе позволить держать в руках книгу слепой против бешеного и угорать над камеди-клабом. А чего же тогда ты здесь делаешь? как вы говорите, в этой стране. А я здесь живу. И хочу, чтобы в этой стране все было как-то нормально. Чтобы мода была нормальной. А не от славы зайцев. Чтобы жизнь была нормальной. Чтобы Спартак с Зенитом, блядь, играли как Интер с Миланом. Допускаю, что большей части населения все это нахер не нужно. Но я вас не призываю в свой мир. Оставайтесь в своем. Только меня туда тащить не надо. Херня это, Макс. И дело не в Флоренции, не в Риме, не... Спартаке с Зенитом. Людям ведь везде одно и то же нужно. И ты, по большому счету, от меня ничем не отличаешься. Только я свой кусок аккуратненько отщипываю и детишек кормлю. Вот ты смеешься, а я уже дом построил и дерево посадил. А ты кокос нюхаешь и думаешь, что у тебя хер длиннее всех.